Чувашии появятся вытрезвители. Соответствующие документы предоставил Кабинету министров Владимир Степанов, министр здравоохранения республики. В муниципалитетах могут создать свои подобные учреждения. Первый вытрезвитель планируется открыть в 2023 году в Чебоксарах. О других темах, которые сегодня обсуждали в Доме правительства Чувашии, расскажет Ольга Алексеева. Кабинет министров Чувашской республики одобрил порядок предоставления единовременных денежных выплат на приобретение или строительство жилья многодетным семьям. Также документ устанавливает порядок выдачи жилищных сертификатов о праве на получение такой льготы. В 2022 году на обеспечение жильем многодетных семей из республиканского бюджета выделяются бюджетные ассигнования в размере 137,4 миллионов рублей. Жильем будут обеспечены 28 многодетных семей. Часть из них заявила о готовности воспользоваться жилищным сертификатом. На заседании обсудили и вопрос о финансировании хоккейно-спортивного клуба «Сокол». Теперь спортсмены будут получать зарплату из бюджета республики. 25 спортсменов приняты на работу в хоккейно-спортивный клуб «Сокол», который не имеет постоянных источников финансирования. Выплата заработной платы ведется за счет привлекаемых спонсорских средств. Предусмотрено законом об уточнении бюджета субсидий предлагается направить на оплату труда спортсменов. Размер субсидий будет определяться из расчета ежемесячной заработной платы одного спортсмена в размере одного минимального размера оплаты труда. Изменения вносятся и в государственную программу Чувашской республики «Развитие потенциала природно-сырьевых ресурсов и обеспечение экологической безопасности». Благодаря этому районы, муниципальные и городские округа смогут закупить 2005 мусорных контейнеров для раздельного накопления твердых коммунальных отходов. Ольга Алексеева, Екатерина Никитко, Юрий Марков, Республика.